Здравствуйте, уважаемые слушатели! Сегодняшний наш выпуск краткий будет посвящен детям маленьким и их родителям, в частности мамам. Наступила осень, появилась, естественно, обострились сезонные осенне-зимние простудные заболевания, не только у взрослых, но и у детей. Поговорим о применении барсучьего медвежьего жира для наших маленьких, так сказать, слушателей. Вот, это в основном. Тут надо понимать, барсучий медвежий жир для малышей, он используется в более мелких дозировках, естественно, не в таких, как для взрослых. Вот, дозировки более маленькие, более такие, скажем так, щадящие, вот, поскольку там дозировки, как известно, они рассчитываются на килограмм веса тела, соответственно, ребенок там весит намного меньше, чем взрослый, и, соответственно, отсюда понятно, что все разумно и дозировки маленькие. Вот. Тут есть одна хитрость. Как правило, маленьких детей они начинают капризничать, не заставишь никогда этот жир есть, поэтому тут идут на хитрость. Либо размешивают маленькую ложечку в стакане горячего молока с медом, либо запивают чем-то горячим, это может быть чай с малиной, там, с каким-нибудь там боярышником, там, то есть любой, там, даже можно любым кипятком или там теплой водой, такой умеренно теплой, запить, обязательно чем-то горячим запить. В случаях, если, ребенок, как я уже говорил выше, капризничает, тогда просто ему размешивают, в молоко дают маленькую ложечку жира, допустим, чайную, и там ложечку меда для вкуса. Можно без меда, кто как привык. В принципе, и так правильно. Он хорошо усваивается, дети растут, крепнут и, в общем-то, безболезненно проходят простудные заболевания. В некоторых случаях иногда требуется, это в основном уже, когда совсем уже наступает зима, можно делать такие растирания, грудь, спину обычно растирает. Делать это лучше, как правило, естественно, в тепле, в домашних условиях, после там ванны, душа. Никуда, конечно, уже ни на какие сквозняки на мороз не ходить, чтобы там горлышко, если болит, смазать. При этом советую одевать какую-нибудь дерюгу старую, обязательно из хлопка чистого, либо из льна, но ни в коем случае не стараться ее отстирать, потому что испортите стиральную машину, по опыту говорю. Поэтому такой скромный совет от меня. А так в целом очень эффективно применяется. Обычно проходит, так сказать, в короткие сроки любой бронхит, буквально день-два, и все на ладони все быстро, ребенок идет на поправку. Так что мой вам совет, такой простой и в то же время эффективный.